السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. सहाबा के जिक्र में आज मैं Сегодня я расскажу о двух сподвижниках. Первый из них это Хазрат Малик Рабия Саади. Он известен под куньей Абу Усайд. Некоторые историки упоминали его имя как Белял бин Рабия. Его род восходил к ветви племени Бану Хазрадж под названием Бану Сада. Он был низкого роста и уже в раннем возрасте поседел. Его волосы были густыми. В пожилом возрасте он лишился зрения. Он умер в возрасте 75 лет на 60-м году хиджры в эпоху Хадрата Амира Муавии. Он был последним умершим ансаром, который принимал участие в битве при Бадре. Хазрат Абу Усайд вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, принимал участие в битве при Бадре, Хандаке и в других битвах. В день победы над Меккой знамя племени Бану Саад было в его руках. Хазрат Сахр бин Саад повествует. Хазрат Абу Усайд Саади пригласил посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, на свою свадьбу. В день свадьбы за посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, ухаживала невестка. Знаете ли вы о том, каким напитком она поила посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям? Она залила кувшин фиников водой и оставила его на ночь. После еды она напоила посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, этим шербетом. Для чего же скромной была эта свадьба, если невестка сама готовила и сама же подавала гостям угощение? Однажды к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, привели пленников. Одна женщина из них плакала. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, спросил ее, почему она плачет. Она сказала: наш хозяин разлучил меня с моим сыном.
Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, подозвал к себе хозяина пленников. Им оказался Хазрат Абу Усайд Сади. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, спросил его: почему ты разлучил их? Он сказал: ее сын инвалид, он не может ходить, ей не под силу нести его на руках. Поэтому я отдал ее сына людям из племени Абу Абис. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, повелел ему вернуть ее сына. Таким образом, Хазрат Абу Усайд вернул ей сына. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: нельзя причинять боль матери ребенка, может она носить его или нет, и будь она хоть пленницей, рабыней или служанкой. Однажды посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, устроил скачки верблюдец. На свою верблюдицу он посадил Хазрата Биляла, и его верблюдица прибежала первой. В другой раз во время скачек он посадил на своего коня Хазрата Абу Усайда Сади, и в этот раз его конь выиграл скачки. Повествует Хазрат Сахл: когда у Хазрата Абу Усайда родился сын Мунзир бин Аби Усайд, он принес его к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Посланник Аллаха усадил его на колени. Хазрат Абу Усайд тоже присел рядом с посланником Аллаха. Посланник Аллаха в этот момент был занят каким-то делом, и малыша унесли обратно. Когда посланник Аллаха освободился, он спросил: где же ребеночек? Хазрат Абу Усайд сказал: о посланник Аллаха, мы унесли его домой. Посланник Аллаха спросил: как вы его назвали? Абу Усайд назвал какое-то имя. Посланник Аллаха сказал: нет, назовите его Мунзиром. Таким образом, посланник Аллаха назвал его Мунзиром. Историки разъяснили, почему посланник Аллаха назвал его Мунзиром. У Хазрата Абу Усайда был двоюродный брат по имени Мунзир бин Амар. Он принял мученическую смерть возле колодца Маун. Это имя было дано ему по причине того, чтобы и он тоже стал хорошим помощником. Хазрат Сулейман бин Ясар повествует: во время мученической смерти Хазрата Усмана Хазрат Абу Усайд лишился зрения. И он благодарил Всевышнего Аллаха за то, что Всевышний Аллах одарил его возможностью видеть посланника Аллаха, развитие ислама, его процветание и благословение. Тем не менее, когда Всевышний Аллах не спаслал испытания мусульманам, согласно его словам, Всевышний Аллах лишил его зрения и не дал ему видеть это. Хазрат Усман бин Ибайдулла был освобожденным рабом Хазрата Саада Абу Вакаса. Он повествует: когда мы собирались в Мактабе, к нам приходили Хазрат Ибн Умар, Хазрат Абу Хурайра, Хазрат Абу Катада, Хазрат Абу Усайд Саади. От них исходил запах абира, ароматическая вода с шафраном. Марван бин Аль-Хакам назначил Хазрата Абу Усайда сборщиком заката. Когда Хазрат Абу Усайд подходил к воротам, он усаживал своего верблюда и раздавал все вещи. Затем, обратившись к своему верблюду, он показывал кнут и говорил: это для тебя. Однажды Хазрат Абу Усайд после раздачи заката вернулся к себе домой. Ночью во сне он увидел, что змея обвила его шею.
Он проснулся в тревоге и, обратившись либо к служанке, либо к своей жене, спрашивал: «Разве еще остались нерозданные мной вещи?» Они отвечали: «Нет». Хазрат Абу Саид спрашивал их: «Посмотрите еще раз, почему змея обвила мою шею во сне?» Они стали смотреть еще раз и увидели одну веревку. Этой веревкой они перевязывали мешок. Хазрат Абу Саид тут же взял эту веревку и отдал ее по назначению. Всевышний Аллах пожелал установить наивысший уровень богобоязненности и оправдания доверия у сподвижников, поэтому он иногда наставлял их в сновидениях. Амара бин Разия от имени своего отца повествует: некоторые молодые люди спрашивали у Хазрата Абу Саида относительно превосходства ансара в глазах посланника Аллаха. Хазрат Абу Саид отвечал: я слышал от посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, что он говорил о том, что самым лучшим родом ансаров является род Бану Наджар, затем Бану Абдуль-Ашаль, потом Бану Харис бин Хадраш, затем Бану Сада. Весь род ансаров содержит в себе только добро. Хазрат Абу Саид говорил: если бы я пожелал избрать или принять что-либо, кроме истины, то я начал бы с рода Бану Сад. Хазрат обетованный реформатор, радиаллаху анху, упоминая об одной истории, написал: когда ислам одержал победу над арабами и стал быстро распространяться, одна женщина по имени Асма или Амима из племени Канда, известная как Джуния или Бинтуль Джун, однажды ее брат Букман пришел к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, и выразил свое желание выдать за него свою сестру. Он сам предложил это посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Он сказал: у меня одна замужняя сестра, теперь их станет двое. Она очень красивая и способная, поэтому прошу вас взять ее в жены. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, желал объединить все арабские племена, и поэтому он принял это предложение. Он сказал, что необходимо заключить этот брак с махром в 12,5 унций серебра. Ее брат сказал: мы являемся вождями этого рода и уважаемыми людьми, поэтому такого махра недостаточно. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: я не давал махра больше этого ни одной своей жене, и тогда он согласился. Каким образом был проведен обряд бракосочетания? Он попросил посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, отправить кого-нибудь, чтобы привезли его сестру сюда. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, поручил это дело Хазрату Абу Усайду. И он отправил за ней. Джуния позвала его к себе домой, но Хазрат Усайд сказал ей, что уже есть наставление относительно хиджаба. Она спросила его о других наставлениях. Он привез ее в Медину на верблюдице и оставил ее возле дома, находящегося рядом с финиковым садом. Вместе с невестой прибыла еще одна сопровождающая ее женщина. Хазрат обетованный реформатор, радиаллаху анху, написал, что и в нашей стране невеста также сопровождается. Богатые люди отправляли для этого своих служанок. Теперь этот обычай уже не практикуется. Их отправляли для того, чтобы они исполняли какие-то нужды невестки. Далее повествуется, что эта женщина была очень красивой. Все женщины желают увидеть невестку. Также и женщины Медины отправились на ее смотрины, поскольку ее красота была известна. Согласно словам этой женщины, некая женщина
научил ее тому, как произвести первое неизгладимое впечатление на посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Она говорила: как только он войдет к тебе, скажи: я прошу у Бога убежища от тебя. И таким образом ты станешь его любимицей. Если не она сама выбрала эти слова, то вполне возможно, что кто-то из ее лицемерных родственников решил проявить дерзость. Одним словом, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, узнав о ее прибытии, отправился к дому, где ее оставили. В хадисе повествуется о том, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, обратившись к ней, сказал: «Подари мне себя». Она ответила: «Разве царица дарит себя простому человеку?» Хазрат Абу Усайд сказал: «Наверное, посланник Аллаха подумал, что, может быть, она беспокоилась по причине отчужденности». Посланник Аллаха погладил ее, чтобы успокоить. Как только он положил свою руку на нее, она сказала: «Я ищу убежище у Бога от тебя». Хазрат обетованный реформатор радъяллаху анху писал: когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, слышал имя Всевышнего Аллаха, его душа преисполнялась почтением к Всевышнему Аллаху и к его величию. Услышав эти слова, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Ищи убежище у того Бога, который дает истинное убежище, и поэтому я принимаю твою просьбу». После этих слов он вышел оттуда. Обращаясь к Хазрату Абу Усайду, он сказал: «Дай ей 2 шали, кроме свадебного дара, и отвези обратно». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, подарил ей 2 шали, кроме свадебного дара, согласно учению священного Корана, и проявляйте благодетельность между собой. Это учение относительно тех женщин, которым дается развод до прикосновения к ним. Таким образом, он развелся с ней, и Хазрат Абу Усайд привез ее обратно. Когда об этом узнали люди ее племени, это ввергло их в шок. Они стали упрекать ее и говорили, что это станет причиной ее несчастья. Она оправдывалась тем, что была обманута некой женщиной. Она говорила, что эта женщина научила ее ненависти по отношению к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и тому, что таким образом он попадет под ее влияние. Только Бог знает, что было причиной этого. Тем не менее, она проявила ненависть, и посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, дав ей развод, отправил ее обратно. Это событие является достаточным ответом для тех, кто обвиняет посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, в том, что он любил красивых женщин. Хазрат Абу Усайд никогда не отказывал, если его о чем-то просили. Имя второго сподвижника — Хазрат Абдулла бин Абдул-Асад, радъяллаху анху. Его звали Абдулла. Он носил прозвище Абу Сальма, его мать звали дочь Абду-Муталиба. Он был двоюродным братом посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Он также был молочным братом посланника Аллаха и Хазрата Хамзы. Его кормила грудным молоком Суайба, служанка Абу Лахаба. Хазрат Уммуль-Муминин Умми Сальма была его первой женой. Относительно этого Хазрат Мирза Башир Ахмад в своей книге «Сират Хатам ан-Набийин» пишет: Абу Сальма бин Абдуль-Асад был молочным братом посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Он был родом из племени Бану Махзум. После его смерти его жена Умми Сальма вышла замуж за посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Хазрат Абдулла бин Абдуль-Асад был одним из первых, кто принял ислам. Согласно Ибн Исхаку, он был в первой десятке принявших ислам.
повествуется, что Хазрат Абу Убайда бин Харис, Хазрат Абу Сальма бин Абу Асад, Хазрат Аркам бин Абу Аркам, Хазрат Усман бин Мазун пришли к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и он рассказал им об исламе, прочитав аяты из священного Корана. После этого все они приняли ислам и засвидетельствовали, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, находится на прямом пути и является истинным. Хазрат Абдулла бин Асад вместе со своей женой Умми Сальмой переселился в Абиссинию. После возвращения из Абиссинии они переселились в Медину. В книге Сират Хатам ан-Набиин упоминается об их переселении в Медину. Когда страдания мусульман достигли своего предела и курайшиты продолжали усугублять скорбь мусульман, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, дал указание мусульманам переселиться в Абиссинию. Он сказал: царь Абиссинии справедлив, никто не подвергается притеснению под его правлением. Страна Хабша, известная как Эфиопия или Абиссиния, расположена на севере-востоке Африки. Она расположена в точности напротив Южной Аравии. Между ними нет ни одной страны, а только Красное море. В ту эпоху был установлен сильный христианский суверенитет в Абиссинии, а царь упоминался как Негус. Они до сих пор называют своего правителя Негусом. У Аравии были деловые отношения с Абиссинией, и в эпоху, о которой мы сейчас говорим, столица Абиссинии называлась Аксум. Этот город расположен недалеко от современного города Адуа. Он до сих пор считается священным. В то время Аксум был центром очень мощного суверенного государства. Негуса звали Асхама. Он был справедливым, умным и могущественным царем. Когда боль мусульман достигла своих пределов, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, дал указание тем, кто может это себе позволить, эмигрировать в Абиссинию. Поэтому, по наставлению посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, месяц Раджаб, на 5-м году пророчества, 11 мужчин и 4 женщины переселились в Абиссинию. Это были Хазрат Усман бин Аффан и его жена Рукайя, дочь посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, Абдурахман бин Ауф, Зубайр бин Аль-Аввам, Абу Хузайфа бин Утба, Усман бин Мазун, Мусаб бин Умайр, Абу Сальма бин Абдуль-Асад и его жена Умми Сальма, разъяллаху анхум. Очень странно, что большинство этих первых переселившихся принадлежало к мощным племенам курайшитов, и слабых среди них было мало. Это показывает две вещи. Во-первых, даже те, кто принадлежал к мощным племенам курайшитов, не были в безопасности от их жестокости. Во-вторых, слабые люди, такие как рабы и так далее, в то время были в таком тяжелом состоянии, они были слабы настолько притесняемы, что даже не смогли переселиться. Совершая переселение на юг, когда они достигли поселения Шайба, которое в то время считалось портом Аравии, по милости Аллаха они нашли торговое судно, которое было готово отправиться в Абиссинию. Таким образом, все они оказались в безопасности. Когда курайшиты узнали об этом, они были глубоко разъярены тем, что эта добыча проскользнула мимо них. Они преследовали их, но когда их люди достигли побережья, корабль уже ушел, и по этой причине они вернулись разочарованными. Прибыв в Абиссинию, мусульмане нашли безопасное место и защиту от жестокости курайшитов после многих трудностей и молитв. Ибн Исхак повествует, когда Хазрат Абу Сальма вернулся из Абиссинии, он попросил защиты Хазрата Абу Талиба. В это время к Хазрату Абу Талибу пришли люди из племени Бану Махзум. Они сказали: «Почему ты взял под свою защиту Абу Сальму? Ведь ты уже взял под свою защиту своего племянника Мухаммада».
Хазрат Абу Талиб ответил: «Он приходится мне племянником со стороны сестры, и он попросил у меня защиты. Мухаммад приходится мне племянником со стороны брата. Если бы я не взял его под свою защиту, я бы не взял под свою защиту и его». Абу Лахаб, обратившись к людям из племени Бану Махзум, сказал: «Почему вы всегда говорите то, что причиняет страдания почтенному Абу Талибу? Клянусь Богом, либо вы это прекратите, либо мы встанем на его сторону, чтобы он исполнил все свои желания». В ответ они сказали: «О Абу Утба, мы тоже отстраняемся от того, что ненавистно тебе». Поскольку Абу Лахаб был союзником и помощником племени Бану Махзум против посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, то по этой причине люди из племени Бану Махзум прекратили наносить боль и проявлять жестокость по отношению к Хазрату Абу Сальме. Когда Хазрат Абу Талиб услышал, что Абу Лахаб говорит в его поддержку, он прочитал оду в похвалу Абу Лахаба и призвал его оказывать помощь посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Однако это никак не повлияло на него, и он продолжал свое противостояние. Ибн Исхак повествует: Уммуль-Муминин, Хазрат Умми Сальма, сказала: «Когда мой супруг Хазрат Абу Сальма собрался переселяться в Медину, он подготовил для этого верблюдицу. На ней он перевез меня и моего сына Сальму. Когда мы стали отправляться, некоторые люди из племени Бану Махзум стали у нас на пути и сказали: Умми Сальма из нашего племени, поэтому мы не разрешим тебе перевести ее из одного города в другой». Таким образом, они оторвали меня от моего мужа. Это разозлило людей из племени Бану Абдуль-Асад, которому принадлежал мой муж. Они сказали, что мой сын приходится сыном Абу Сальмы, и поэтому они не оставят его со мной. Они забрали моего сына, то есть меня остановило мое племя, а сына забрало племя моего мужа. Таким образом, я осталась одна. Я была в разлуке с ними в течение года. Ежедневно я приходил в поселение Апта и там плакала. Однажды сын моего дяди увидел меня плачущей. Он проявил сочувствие по отношению ко мне и, обратившись к людям своего племени, сказал: «Почему вы подвергаете ее страданиям? Вы разлучили ее с мужем и с ее ребенком. Освободите ее и дайте ей возможность встретиться с ними». В результате племя Бану Абдуль-Асад вернуло мне моего сына. Я вместе с ним отправился в Медину верхом на верблюде. Я была одна, и у меня не было помощника. Когда я достигла поселения Тан-Им, меня встретил Хазрат Усман бин Абу Талха. В то время он еще не принял ислам. Он принял ислам только на 6-м году хиджры. Обратившись ко мне, он сказал: «О, Умми Сальма, куда ты направляешься?» Я ответила, что еду в Медину к своему мужу. Хазрат Усман спросил меня: «Сопровождает ли тебя кто-нибудь?» Я ответила: «Клянусь Богом, со мной только Бог и мой сын». Хазрат Усман сказал: «Клянусь Богом, я не позволю тебе ехать туда одной. Я буду сопровождать тебя». Сказав эти слова, он взял за уздечку моего верблюда. Клянусь Богом, я не видела среди арабов такого благородного человека. Когда мы, переходя из одного места в другое, отдыхали, он сажал верблюда, снимал с него седло и, уединившись на другой стороне, отдыхал под тенью дерева. После небольшого отдыха он седлал верблюда, и я садилась на него. После этого он брал верблюда за узду, и так мы прибыли в Медину.
Когда Хазрат Усман бин Абу Талха увидел поселение в Кубе, он сказал: «О Умми Сальма, твой муж, по милости Всевышнего Аллаха, находится где-то здесь. Иди туда». После этого он вернулся обратно в Мекку. На второй год хиджры посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, отправился в поход на Ушайру. До своего возвращения он назначил Хазрата Абу Сальму главой Медины. Хазрат Мирза Башир Ахмад в своей книге «Сират Хатам ан-Набиин» писал: «После этого в месяце Джумадиль-Уля, в очередной раз получив известие о курайшитах в Мекке, он отправился из Медины в компании мухаджиров и назначил своего молочного брата Абу Сальму бин Абдуль-Асада главой Медины в свое отсутствие. В этом походе после многочисленных кругов посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, достиг Ушайры, находящейся близко к побережью и району Ямбу. Хотя битва с курайшитами не состоялась, тем не менее посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, заключил договор с племенем Бану Мудлич на условиях, согласованных с племенем Бану Зумра. Затем он вернулся обратно. Условия договора с племенем Бану Зумра были следующими. Племя Бану Зумра должно состоять в дружественных отношениях с мусульманами. Они не должны помогать врагам мусульман. Они должны прийти на помощь, как только их призовет к этому посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Точно так же и мусульмане должны состоять в дружественных отношениях с племенем Бану Зумра, и в случае необходимости мусульмане должны помогать им. Этот договор был подписан двумя сторонами. В книге «Сират Хатам ан-Набиин» написано: после поражения, нанесенного мусульманами в битве при Ухуде, племена Аравии стали даже смелее, чем раньше, еще больше противодействия мусульманам. Таким образом, не прошло много времени после битвы при Ухуде, и раны сподвижников еще не зажили полностью, как в месяц Мухаррам. На 4-м году хиджры посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, внезапно получил весть из Медины о том, что Талха бин Хувайлид, глава племени Асад, и его брат Сальма бин Хувайлид подстрекали людей своего региона на войну против посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Как только эта новость была получена, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, который уже ожидал таких вестей, тут же собрал быстрый отряд из 150 сподвижников и назначил его главой Абу Сальму бин Абдуль-Асада. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, решительно сказал, что они должны идти к врагу и заставить его разойтись до того, как племя Бану Асад сможет практически осуществить свои планы. Таким образом, Абу Сальма быстро, но тихо застал племя Бану Асад в поселении Кутн, расположенном в Центральной Аравии, но при этом никаких боевых действий не произошло. По сути, люди племени Бану Асад рассеялись, как только увидели мусульман. Спустя несколько дней Абу Сальма вернулся в Медину. После этой тяжелой поездки состояние ранения, полученного Хазратом Абу Сальмой в битве при Ухуде, стало ухудшаться. Несмотря на лечение, состояние его раны продолжало ухудшаться, и в конечном итоге он умер. Он был верным посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, до самой своей смерти. Он был одним из первых мусульман и сподвижников посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и к тому же он был его молочным братом. Его тело омыли водой из колодца Аль-Ясира. Этот колодец принадлежал племени Бану Умайя бин Зайд. Во времена невежества этот колодец носил название Аль-Абир. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, переименовал его в Аль-Ясира. После его смерти посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, закрыл его глаза. Он был похоронен в Медине. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, молился за него следующими словами: «О Аллах, прости Абу Сальму, возвысь его степени среди своих наставленных людей, стань покровителем его домочадцев. О Владыка, прости нас и его».
Еще в одном из хадисов повествуется о том, как молился Хазрат Абу Сальма. Он молился следующими словами: «О Аллах, одари мою семью наилучшим покровителем». Эта его мольба была принята, и посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, заключил свой брак с Хазрат Умми Сальмой. Сын Хазрат Умми Сальмы повествует: «Однажды мой отец сказал моей матери, что он слышал хадис, который был для него дороже многих вещей. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, изрек: когда человек подвергается бедствию, он должен сказать: «Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун». Он должен сказать: «О Аллах, награди меня за это бедствие, о Аллах, одари меня лучшим взамен этого». Хазрат Умми Сальма повествует: когда умер Абу Сальма, я молилась, хотя мое сердце не было довольно этой мольбой. Я молилась следующими словами: «О Аллах, возмести мне Абу Сальму». Затем я говорила: кто может быть лучше Абу Сальмы? Ведь он обладал многими хорошими качествами. Но несмотря на это, я все равно молилась. Когда закончился мой иддат, я получила предложение от посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и он женился на мне. Поминая свадьбу Умми Сальмы, Хазрат Мирза Башир Ахмад в своей книге «Сират Хатам ан-Набиин» пишет: в том же году в месяц Шаваль, на 4-м году хиджры, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, женился на Умми Сальме. Умми Сальма принадлежала к благородной семье курайшитов и до этого была замужем за Абу Сальмой бин Абдуль-Асадом, который был очень верным и одним из первых сподвижников. Он умер в этом же году. Когда закончился ее иддат, то есть фиксированный период времени, назначенный исламским шариатом, который должен пройти до того, как вдова или разведенная женщина могут снова выйти замуж, Хазрат Абу Бакр сделал ей предложение. Поскольку она была очень мудрой, воспитанной, способной женщиной, тем не менее она не приняла его предложение. В итоге посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, выразил желание жениться на ней, поскольку помимо ее личных качеств, она была достойна стать женой законодательного пророка, и к тому же она была вдовой очень именитого сподвижника. Кроме того, у нее были дети, которых нужно было растить. В дополнение ко всему этому, Абу Сальма бин Абдуль-Асад приходился молочным братом посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. И по этой причине посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, был особенно обеспокоен положением семьи, потерявшей отца и мужа. В любом случае, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, отправил ей предложение о заключении брака. Сначала она не соглашалась по разным причинам. Она извинялась и говорила: я состарилась и больше не могу рожать детей. Но поскольку цель посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, была иной, в конечном итоге она приняла его предложение. Ее сын выступил в качестве опекуна своей матери, и таким образом она вышла замуж за посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Как уже упоминалось, кроме того, что Умми Сальма происходила из благородного рода, она была чрезвычайно умной и обладала высоким рангом в искренности и вере. Она была среди тех людей, которые еще в ранний период ислама переселились в Абиссинию по поручению посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. И даже после переселения в Медину она была первой среди женщин. Хазрат Умми Сальма умела читать и писать, и это сыграло значительную роль в воспитании и обучении мусульманских женщин. Это сыграло значительную роль в воспитании и обучении мусульманских женщин. Многие повествования хадисы, переданные ею, и в этом отношении она занимает второе место среди жен посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям.
и 12-е среди всех сподвижников, включая мужчин и женщин. Это было воспоминание о сподвижниках. Пусть Всевышний Аллах возвысит их степени, пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью совершать добродетельные поступки, согласно их примеру. После пятничной проповеди я совершу заупокойную молитву джаназа гайб в отсутствии тела покойного по 3 покойным. Первым из них является миссионер и посвятивший себя служению Богу человек по имени Раджа Насир Ахмад Насир. Он был бывшим руководителем офиса Исляур-Шат. Он умер в археологическом институте Тахир 6 июля 2018 года в 11 часов утра на 80-м году жизни. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. 2012 года его здоровье постепенно ухудшалось. Последние 3 месяца по причине кровоизлияния мозга он находился на постельном режиме. Он родился 7 мая 1938 года в селении Бхера округа Саргада. Он получил там начальное образование и окончил школу. Затем он работал клерком в городе Лахор в офисе ирригации. Он посвятил свою жизнь служению исламу и Ахмадияту в 1958 году. В этом же году он поступил в Джамию Ахмадия. В 1965 году он получил диплом миссионера. Его семья приняла Ахмадият посредством его отца, господина Раджи Гулама Хайдара. Он принес обет верности на руке второго халифа, обетованного Мессии, радзияллаху анху. Его отец проповедовал своим родителям, братьям и сестрам, и они тоже приняли Ахмадият. Его отец желал, чтобы один из его сыновей посвятил себя служению Богу. С целью исполнить желание своего отца в 1958 году он заполнил анкету в Акфе Зиндаги. Заполнив анкету, он принес ее на подпись своему брату Раджа Назиру Ахмаду. Его брат сказал ему: подумай хорошенько, это очень трудное и ответственное дело, оно требует огромного усердия. Он сказал, что он уже подумал над этим. В то время его отец уже умер, и поэтому подписать анкету должен был его старший брат. Так он поступил в Джамию и после ее окончания служил в разных местах. После окончания Джамии он был удостоен чести служить в течение 47 лет. Когда Бангладеш и Пакистан были одной страной, он получил возможность служения как в восточной, так и в западной части Пакистана. Кроме того, он служил в качестве миссионера в Уганде и Заире. Он также служил в Индонезии. В течение 2 лет он преподавал в Джамия Ахмадия. Позднее он служил на посту заместителя руководителя Садр Анджуман Ахмадия. В течение 10 лет он служил на посту руководителя центрального офиса Исляур-Шат. В течение 2 лет он одновременно пребывал на посту руководителя отдела бракосочетания. После этого он в течение 2 лет служил на посту дополнительного руководителя издательства. В 2012 году он вышел на пенсию. Его супруга была его двоюродной сестрой, она умерла еще при его жизни. Он оставил после себя 3 сыновей. 2 его сыновей, Раджа Мухаммад Ахмад и Раджа Мухаммад Акбар, в настоящее время живут в Великобритании. 3-й сын, Раджа Атал-Манан, служит миссионером. В настоящее время он служит в офисе Вакаль-Тасниф. Покойный был уповающим на Всевышнего Аллаха и был истинно молящимся. Его сын пишет: когда он служил в Бангладеше, там случился пожар. Огонь уже подходил близко к домам мусульман Ахмади, и он взмолился: о Аллах, ты обещал своему Мессии, что огонь является его слугой и слугой его последователей, поэтому убереги нас от этого пожара. Таким образом, этот пожар был погашен, так и не достигнув домов Ахмади. И дома мусульман Ахмади были сохранены. Когда он служил в Уганде, там началась гражданская война. Однако, несмотря на это, он проповедовал. С целью проповедования он уходил из дома утром и возвращался вечером. Он проповедовал в близлежащих районах. Однажды он встретил человека из партии Джамаат Ислами. Тот подумал, что господин Раджа является проповедником таблиги Джамаат. Он предложил ему купить у него автомобиль за $1400. Они сошлись на $1150. В те времена финансовое положение общины было очень слабым. Его состояние также не позволяло ему купить автомобиль. Однако они договорились.
Он молился: «О Аллах, дай мне возможность купить эту машину». Он хотел возить с собой свою постель и плиту, на которой готовят пищу во время проповедования. Он беспокоился, поскольку оставалось совсем немного дней до покупки. Однажды он открыл почтовый ящик и обнаружил там письмо. Это письмо было от его Шурина, который жил в Канаде. Его Шурин написал: «Я увидел во сне, что вам нужны деньги в размере $1150, поэтому я отправляю вам эти деньги». Вместе с письмом была квитанция, подтверждающая отправку денег в сумме $1150. Есть много похожих событий о принятии его молитв. Он с большой страстью и любовью читал Священный Коран. Его сын пишет, что у него было желание завершать чтение Корана как на земле, в воздухе, так и на воде. На суше он завершал чтение Корана множество раз. На воде он завершал чтение Корана во время поездки на корабле по морю. В воздухе он провел мало времени, и поэтому читал Коран столько, сколько смог. Его сын, миссионер Вакф Зиндаги Атауль Манан, пишет: «Мой отец всегда говорил нам о двух вещах. Первое – никогда не совершать ширк, и второе – быть верным Ахмадийскому халифату при любых обстоятельствах». Эти две вещи и были осью его жизни. Его сестра пишет, что он очень уважал своих родителей, он полностью повиновался нашей матери. Он слушал ее так, как будто слушал первый раз, даже если она повторяла свои слова вновь и вновь. Он никогда не говорил ей, что уже слышал это. Его невестка пишет: «В течение 18 лет в этом доме со стороны своей свекрови и свекра по отношению ко мне проявлялось столько уважения. Он сам говорил моей матери, что отправит меня к моим родителям. Моя мать говорила ему: разве дочери могут забыть дом своих родителей? Он говорил моей матери: если невестка живет как родная дочь, она может и забыть дом своих родителей». Одним словом, он относился к своим невесткам с любовью и заботой. Она пишет, что находила его любящим Бога, посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, обетованного Мессию, алейхиссалам, его халифов и священный Коран. Он полностью подчинялся институту Ахмадийского халифата. Он был хорошим советником. Он был решительным и мягкосердечным человеком и имел хорошую привычку ежемесячно завершать чтение священного Корана. Его родственники написали, что Всевышний Аллах необыкновенным образом принимал его мольбы и исполнял его нужды. Одним словом, он был очень успешным миссионером и проповедником. Он был хорошим организатором, он имел бесподобную связь с институтом Ахмадийского халифата. Можно сказать, что его связь с Ахмадийским халифатом была подобна пульсу, следующему за биением сердца. В мою бытность на должности Назире Ада я видел в нем высокий уровень подчинения. Он подчинялся мне по той причине, что сам халиф обетованного Мессии назначил меня на эту должность. Одним словом, его подчинение было бесподобным. Это большая редкость в этом мире. Пусть Всевышний Аллах смилуется над ним и одарит возможность его детей сохранить в себе его качества и продолжить его добрые дела. Он являлся обладателем многих хороших качеств. Он заботился о бедных, он заботился о миссионерах, служащих вместе с ним. Он старался исполнить их нужды. Многие миссионеры писали мне об этом. Кроме этого, я завершу заупокойную молитву двух мучеников.
Их убили не по причине их принадлежности к Ахмадияту. Грабители зашли в их магазин и открыли по ним огонь из оружия во время ограбления. Одним из них был господин Мумин Ахмад ибн Махбуб Ахмад, другим был господин Мухаммад Зафрулла ибн Лиакат Али. 7 июля 2018 года в полдень в городе Карачи в районе Витачок-Чаранги грабители открыли огонь, и в результате были ранены 3 мусульманина Ахмади: Мубин Ахмад, Зафрулла и Мухаммад Насрулла. И 2 Мубин Ахмад и Зафрулла погибли. У них был магазин электроники. Грабители открыли огонь, когда они стали оказывать им сопротивление. Семья мученика Мубин Ахмада ибн Махбуб Ахмада приняла Ахмадият посредством своего прадеда Чудри Алла-Дада. Он принес обет верности вместе со своим братом Абдуль-Азизом Патвари в 1940 году. После принесения им обета верности его сыновья стали противодействовать ему. Его дети отделили его постель и посуду, однако, несмотря на это, он вытерпел все это с огромным терпением. Дед мученика Али Мухаммад был ярым противником Ахмадияда. Он был мюридом Атауллы Шах Бухари. Он ушел от него, когда Атаулла Шах Бухари во время разделения Индии высказывал оскорбительные слова в адрес Койди Азама. Он называл его великим неверным и очень плохо отзывался о его партии Мусульманская лига. После разделения Индии появилось новое государство Пакистан, и община переехала в Лахор. Дед мученика обратился к общине, когда увидел исполнение пророчества Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам относительно переселения. После возникновения Пакистана семья мученика переехала в город Навабшар. Дед мученик увидел Хазрата обетованного реформатора на вокзале, когда тот совершал служебную поездку в провинцию Синд. Увидев его лицо, он признался, что его лицо не может быть лицом лжеца. И после этого он сделал баят и принял Ахмадият. Мученик Мубин Ахмад получил степень бакалавра. Ему было 20 лет. Он обладал хорошими качествами, он был милосердным, серьезным и красивым юношей. Он регулярно совершал пятикратную молитву. Он был вежливым со всеми, кто жил в его доме. Он принимал активное участие в делах общины. Он не обращал внимания на свои дела, если его призывали к делам общины. Он заполнил анкету завещания. Ему уже был дан номер, и теперь, иншаллах, его завещание будет принято. Он дружил со всеми своими соседями. Каждый, кто приходил для выражения соболезнования, хвалил его. Он был двоюродным братом второго мученика Зафруллы. Он оставил отца Махбуб Ахмада, мать Антур Хафиз Бегим, 2 сестер Мубину Махбуб, ей 23 года, и Кинзу Махбуб, ей 16 лет, а также брата Амина Ахмада, ему 13 лет. Второй мученик Мухаммад Зафрулла ибн Лиакат Али. В него попало 3 пули, и он получил ранение почек. Его успешно прооперировали, но позднее его здоровье ухудшилось. Врачи решили прооперировать его вновь, однако он умер этой же ночью. Его семья приняла Ахмадият посредством его прадеда Гулама Дина. Он проживал в округе Гурдаспур. Он работал на земле одного из подвижников Хазрата обетованного Мессии Абдуль-Азиза Патвари. В один из дней он привез его в Кадьян. После встречи с Хазратом обетованным Мессией алейхиссалам он принес обет верности. Мученик Мухаммад Зафрулла родился в октябре 1993 года в городе Карачи.
Он был общительным, обладал хорошей нравственностью. С его лица постоянно исходила улыбка. Он также принимал активное участие в делах общины. Он принимал участие в работе молодежной организации общины Худамуль Ахмадия. По милости Всевышнего Аллаха, он был муси. Ему было 25 лет. Он оставил отца Лиакат Али, мать Насира Бегим, и 5 братьев: Ваджахат Ахмад, 33 года, Мансур Ахмад, 31 год, Мустансир Ахмад, 28 лет, Шуджа Ахмад, 27 лет, Хафиз Мухаммад Зафрула, 24 года. Ранение получил Хафиз Мухаммад Зафрула, брат мученика. Его также прооперировали, сейчас он находится в больнице. Пусть Всевышний Аллах как можно скорее даст ему полное исцеление. Пусть Всевышний Аллах возвысит степени покойных. Пусть Всевышний Аллах одарит терпение всех их родственников. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر